Ужас. 2023 год. 4 октября. В Бишкеке слышна стрельба. Капец. И через некоторое время Кыргызстан услышал шокирующую новость. В Бишкеке убит криминальный авторитет вор в законе Камчи Кульбаев. Сегодня его похоронили на Иссык-Куле. В ГКМБ утверждают, что Кульбаев первым открыл огонь по силовикам. Его адвокат уверен, что такого быть не могло, и речь идет о приказном убийстве человека. Его не должны были стрелять, если это не был заказ. Масштаб произошедшего показывает скопление высокопоставленных лиц и представительских машин на месте спецоперации. Там были замечены генпрокурор Курманкул Зулушев, министр здравоохранения Аламкадыр Бейшеналиев, военные прокуроры и другие. Что еще раз показывает, ситуация действительно неординарная. Были ли вы осведомлены о подготовке к этой операции? Я, как и вы, узнал об этом из интернета и незамедлительно поручил генеральному прокурору доложить о ситуации на месте, прибыв туда вместе с военными прокурорами. По прибытии он позвонил мне и сообщил, что была перестрелка и есть раненые и погибший. Президент сказал свое слово «Я не знал». Сам Ташиев также мало что прояснил, но дал понять, что за операцией стоит никто иной, как он сам. Отныне в нашей стране не будет никаких воров в законе, никаких лидеров ОПГ, никаких группировок. И с этого убийства и начинается наша история. В ходе совместного расследования с Клоп Медиа мы узнали, кто же получил выгоду от убийства Камчи Кульбаева. Что насчет туда скажете? Сейчас не до этого. Прошло всего 4 дня, и 8 октября за связь с Камчи Кульбаевым УКМК арестовывает владельца рынка Мадины Турсунтая Салимова. То, что я здесь оказался, это то, что мы с Кульбаевым, Хамчибеком оказались соседями. Изредка мы виделись, здоровались. Вот из-за этого я сегодня здесь оказался. А в принципе, так, если у нас с ним общего ничего нету. Турсунтай Салимов просидел в СИЗО почти 6 месяцев. 25 марта его выпускают. В СМИ запускают слух со слов источника, что владелец рынка якобы заплатил $15 миллионов в пользу государства. Но уже спустя 2 дня арестовывает его сына Ильшата Салимова. Фамилия, имя, отчество? Аня, судим? Нет. Выпустили ли Ильшата Салимова или нет, публично не объявлялось. Но буквально в августе этого года у рынка Мадины сменился владелец. Кто же они? Территория рынка Мадина принадлежит 2 фирмам – ОСО Мадина и ОСО Мадина Групп. 1 августа в компанию ОСО Мадина учредителями вместо Салимовых стала компания Тарим Трейд. А 8 августа такая же участь ждала компанию ОСО Мадина Групп. Так кто же стоит за компанией Тарим Трейд? Заглядываем в Минюст, и мы видим, что одним из учредителей является иностранный гражданин Пальван Нур Мухаммед. Это сын нами уже знакомого Хабибулы Абдыкадыра. Хабибула Абдыкадыр объявлен Садыром Джапаровым крупным инвестором строительства Бишкек-Сити и ряда других объектов. Строит Бишкек-Сити компания Bishkek Construction Development. В учредителях компания Хабибулы Абдыкадыра Hyper Partners. В совладельцах также компания друга сына президента Аргена Кадырбекова Мегаконстракт. Помимо этого, еще один друг Рустама Джапарова Дастан Эрмекбаев Улу в учредителях компании Инвесттрейд. Там же в учредителях тоже компания Хабибулы Абдыкадыра, но только Ташкент Трейд Центр. Инвесттрейд получил в аренду землю у погранпункта Иркештан. Итак, рынок Мадина с территорией 8,5 гектаров земли
перешел к компании с иностранным участием. И это еще не все. Рядом находится территория, которая раньше была конвойно-суконным комбинатом. Это 9 гектаров земли. Вот что про них нам говорили ранее. Путем перерегистрации ОАО ККСК на ОСО Битекс Компани аффилированные лица Шаршенбека Абдукеримова приобрели право владения на земельные участки. По результатам расследований и полученных доказательств имущественный комплекс комбината с земельным участком возвращены в доход государства. Как забрали, так и передали. Они также перешли компании сына Хабибулы Абдукадыра Таримтрейд. Все вместе 17,5 гектар. Передача земли компании с иностранным участием противоречит Конституции Кыргызстана. Конституция Кыргызской Республики, статья 16. Земля не может находиться на праве частной собственности иностранных граждан и юридических лиц с иностранным участием. А теперь перейдем к другой части истории. Вслед за Турсунтаем Салимовым за причастность к делам Камчи Кульбаева арестовали бизнесмена Александра Сана. Задержан сын экс-депутата Джорку Кенеша Бориса Сана Александр Сан, сообщает пресс-служба Госкомитета нацбезопасности. Александра Сана ГКМБ задерживает в ноябре 2023 года, а в декабре выпускает. Под предлогом, что Александр Сан передал государству комплекс Рухордо на Иссыкуле. Но ГКМБ умалчивает еще об одной детали. Александр Сан лишился еще одного бизнеса – спортивно-развлекательного комплекса «Сан-Сити». Бишкекчанам он знаком. Там располагались спортзалы, аквапарк и детские развлекательные площадки. При проверке действительно находим, что Рухордо передали государству, а позже он был переоформлен на управление делами президента. А вот Сан-Сити перешел ОСО Баткен-Курулуш. Изначально единственным учредителем Баткен-Курулуш был Арзыбек Бурханов. Да, тот самый друг президента. Именно про него Садыр Джапаров говорил в своем интервью. Бұл эми ушакчылардын эле сөзү. Арзыбек Бурханов бир дагы кадрды магап келип муну коюп бериңиз же тигини коюп бериңиз деген жок. Мен кандай буйрук берсем ошону гана аткарып жүрдү. Мен мурункулардай болуп бир адамдын жетегине кетип калбаймын. Муну мен раз и навсегда бардыгын айтып коеюн. И муну мен иш жүзүндө дагы көргөзөм. Но в этом году добавляется неизвестная ранее Кыштабаева Бурул. А 24 октября и вовсе Арзыбек Бурханова убирают, и остается только один учредитель. Арзыбек Бурканов. Победитель в номинации «Меценат года» Арзыбек Бурканов. Арзыбек Бурканов – победитель в этой номинации. Арзыбека Бурканова мы знаем, а кто же такая Кыштабаева Бурул? Заглядываем в ее одноклассники и видим ее фото с дочкой. А дочку зовут Сабырова Гульджанат Сабыровна. И ваши догадки верны. Это дочь Сабыра Джапарова, брата президента. А Кыштабаева Бурул – его супруга. Кудай буйрса, канча жыл башкарып отурсам мамлекетти, ошончо жыл мен өзүм гана башкарам, досторго башкартпайм, шопурларга башкартпайм, жардамчыларга башкартпайм, жана туугандарыма башкартпайм. Таким образом, Сан-Сити перешел от Александра Сана людям Садыры Джапарова. Спортивно-развлекательный центр снесли и начали строить продолжение нового рынка. Как раз об этой стройке в интервью нам рассказывал Ерлан Бекмурза. В декабре 2022 года Ерлану Бекмурза показали стройку нового рынка. Улан Ниязбеков предлагал ему вложиться в строительство и заверял, что арендаторы рынка Мадина перейдут туда. В качестве доказательства Ерлан Бекмурза прислал это видео. Они строят новый рынок в верхней части Мадины. Сабыр Джапаров, Арзыбек Бурханов и близкий друг Улана Ниязбекова показали проект, у меня есть видео, я вам отправлю. Они сказали, что закроют Мадину и всех торговцев переведут в их новый рынок. Это стройка на территории завода ЖБИ, рядом с рынком Мадина.
Основным владельцем являлся Александр Полянский. До революции даже показывал хорошие показатели. После распада СССР в 1991 году завод «Фрунзе-Энергострой» был преобразован в открытое акционерное общество «Завод ЖБИ». На протяжении многих лет завод ЖБИ был и остается одним из главных поставщиков сборного железобетона и бетонных изделий в строительной отрасли Кыргызстана, а также экспортирует свою продукцию в Казахстан и Россию. После революции начинается проблема у завода. В портале «Открытый бюджет» мы видим, что весь 21-22 год завод платил штрафы по налогам. По сведениям источников, они даже продали оборудование для этого. И с конца 22 года у них начинается стройка. В 23 году мы видим, что бывшая в аренде государственная земля переходит в собственность завода. Ал елдің байлығы. Мына сілердің үшкеліп тұрған ақ көз, қара көз елдің байлығы. Аны осы 1 адам, 5 адам, 10 адам, 100 мың деген, миллиондаған адамдардың байлығын басып алып жүруші. Олардың барлығы қайта таршымыз керек. Летом 23 года мы замечаем продажу акций завода неизвестным владельцам. И в это же время в компаниях, связанных с заводом, меняются владельцы. Так в ОСО «Российский металл» помимо Полянского входит дочка Арзыбека Бурханова Мейрим, а в компанию «Алато Грант» добавляется сын Арзыбека Бурханова Азат и супруга Сабыра Джапарова Бурул Кыштабаева. Это видео и скрины Эрлан Бекмырза предоставил как доказательство того, что пересылал деньги людям Сабыра Джапарова. 370 тысяч дирхам или 100 тысяч долларов. Это оплата за крышевание бизнеса Сабыром Джапаровым за 5 месяцев. Напомню его интервью. Помимо оплаты государству вы им платили? Да, помимо пошлины платили сыну Сабыра Джапарова по $4 за килограмм, и Сабыру Джапарову ежемесячно платили 20 тысяч долларов как зарплату. В Бишкеке деньги в одном из обменников получал человек Сабыра Джапарова. Я разместил недавно это видео в интернете и получил множество ответов о личности человека на видео. Это Абдулла Абылбеков, правая рука Ханыбека Туманбаева. Все тендеры Кыргыз-Темиржолу были в его руках. Какая бы власть ни пришла, со всеми сработался. Абдулла Абылбеков, местный казах, находил общий язык со всеми властями. Во времена Аша начал мутки в Кыргыз-Темиржолу. Был связан с водителем, купил себе должность консула Казахстана в Кыргызстане, ездит на машине с дипломатическими номерами, связан был и с Камчи-Кульбаевым. С нынешней властью также нашел общий язык. В свое время открывал вместе с Ханыбеком Туманбаевым Black Star Burgers. И действительно, Абдулла Абылбеков является учредителем Коштамчи, той самой, которая связана с Ханыбеком Туманбаевым. Вместе с ним в учредителях нам знакомый Александр Галенко. Знакомый он из предыдущих наших расследований. Смотрите, Галенко соучредитель в 3 фирмах. Это ОСО «Андров», производственное предприятие «Магнум Групп» и ОСО «Коштамчи». Сайт ОСО KG сообщает, что руководителем Коштамчи до 2019 года был Ханыбек Туманбаев. Как сообщают отечественные СМИ, он был доверенным лицом атамбаевского чиновника Икрамджана Ирмиянова. Александр Галенко со своими знакомыми организовал сеть компаний, побеждавших в тендерах Кыргыз-Темиржолу. Их называли «банда». Мы тогда выявили, что они продавали Кыргыз-Темиржолу оборудование и услуги в 2 раза дороже. Совсем недавно, а точнее 17 октября, Галенко стал владельцем 41% акций завода ЖБИ. Еще одна компания бывших владельцев завода ЖБИ полностью перешла людям президента. В компании «Пилон» вместо Александра Полянского появляются человек Туманбаева Галенко, родственница супруги Бурханова Бокушева Гульбара и Мырсалиев Абдымалик. Последнего наши зрители знают. Это родной дядя министра внутренних дел Улана Ниязбекова.
Мы о нем рассказывали аккурат перед массовыми арестами наших журналистов. По нашим сведениям, здесь, на этой улице, живет Улан Ниязбеков. И действительно, один из особняков на этой улице района Оксфорда принадлежит маме Улана Ниязбекова Мырсалиевой Сабире Чантуроевне. И вот буквально в этом году были скуплены еще 2 соседних особняка и записаны на дядю Мырсалиева Абдумалика Чантуроевича. В общей сложности только эти особняки стоят около $1,5 миллиона или примерно 170 миллионов сомов. Таким образом, 13 гектаров земли завода ЖБИ перешли под контроль людей Сабыра Джапарова, Каныбека Туманбаева, Арзыбека Бурханова и Улана Ниязбекова. В общем всего, к сыну Хабибуллы Абдыкадыра, жене Сабыра Джапарова и людям Каныбека Туманбаева и Улана Ниязбекова перешло 32 гектара земли в центре Бишкека. Мына азыр жана болгону эгерде камап азыр конфискация кылабыз, баарын ушинтип камап жатып алып тергейбиз ишти десек, анда бир үйүн алат экенбиз, бир машинесин алат экенбиз, макул бир башка бир объектисин алалык. Ал 24 миллион эмес 2 миллионго да чыкпаган имущество болот да. Ошондуктан мен силерден суранам. Бардыгы бир эле райым эмес, бардык коррупционерлер кусат. Биз кустуруу жолу менен кетебиз. Куспайбы анда камалат. Это ноу-хау нынешней власти известен нам как кустаризация. Так давайте же посмотрим, кто получает выгоду от этой кустаризации и так называемой борьбы с криминалом. Землю Сан-Сити получили друг и Джене Садыра Джапарова. Завод ЖБИ связан помимо уже названных с Каныбеком Туманбаевым и Уланом Ниязбековым, управляющим делами Садыра Джапарова и новоиспеченным сватом Садыра Джапарова. А сын бизнес-партнера семьи Садыра Джапарова Хабибуллы Абдыкадыра взял территорию комвольно-суконного комбината и рынка Мадины. Мы фактами доказали вам, кто получил выгоду от смерти Камчи-Кульбаева и кустаризации. После выхода расследования на кыргызском языке глава информационного отдела президента Даир Орунбеков назвал наше совместное с Клоп Медиа расследование «Сплетни без доказательств». Ну, если данные Министерства юстиции для него не доказательства, то это уже диагноз. Напомнило времена Сооронбая Джеймбекова, когда экс-президент в упор не видел или специально закрывал глаза на очевидное по Матраимову. А его слово «где факты» стало мемом. Ну а мы задаемся вопросом, рейдерские захваты и отъем имущества – это борьба с коррупцией и криминалом? Или же просто банальный бандитский передел собственности в пользу семьи Садыра Джапарова? На этом я прощаюсь с вами. Делитесь видео, пишите комментарии, ставьте лайки и поддерживайте нас на Патреоне. До новых встреч! Кызык жашоо башталды, иштетели баштады. Бир муштумдай түйүлөлү бириктирип жаштады. Эч кайдыгер болбойлу, келечекте хойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу.